У нас какой месяц? Какой месяц? А? У нас месяц совета. Поэтому мы будем смотреть сегодня, что такое совет. Я проповедую на теме дух совета. Время пришло нам слушать Твое Слово. Проговори нам сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Притчи 15. Очень важная проповедь сегодня. Притчи 15 глава 22 стих. Притчи 15, 22 стих. Я проповедую сегодня на теме дух совета. Слово совет очень распространенное слово, очень знакомое слово. Советоваться. Совет. Советский Союз. Совет народных депутатов и так далее. Совет. Мы в общем-то знаем, что по-русски совет это обозначает получить помощь, консультацию, советоваться, получил подсказку. Правильно, да? Совет – это хорошая вещь, но оно намного глубже, чем советоваться просто с кем-то. О, Господь, я молюсь за те, которые принесли свои пожертвования сегодня. И те, которые взяли, Господь, благослови их. Освети их дела. Помоги, чтобы эти деньги пошли на благое дело, на спасение душ. Расшири пределы твоих детей. Те, которые посчитают тебя десятиной и пожертвованием, Господь, и сказать, ты открой для них окна небесные, чтобы изобилие пришло к ним. Господь, пускай твое изобилие посетит всех. Молюсь об этом во имя Иисуса. Аминь. Слово совет намного шире, чем то, что мы знали. Особенно дух совета намного сильнее и мощнее в Библии. Целый месяц я буду проповедовать о важности совета и о духе совета. Притчи 15:22. Давайте прочтем. Без совета предприятия расстроятся, а при множестве советников они состоятся. Давайте мы все читаем вместе. Раз, два, три. Без Библия здесь говорит нам, что без совета, совет это нужная вещь для жизни и для заседания. Вы планируете заседать что-то, сотворить, создать, созидать что-то, тогда вам нужен совет. Определение. Давайте напишите, пожалуйста, определение дух совета. Дух совета по определению. Напишите, пожалуйста. Дух совета – это способность искать или разыскивать. Искать необходимое знание, необходимое знание для исполнения поставленной задачи или конкретной задачи. Дух совета – это способность искать, исследовать, разыскивать необходимое знание, то есть конкретное, именно необходимое, важное знание для осуществления поставленной задачи. То есть много знаний есть в этом мире, и когда я говорю о том, что необходимое знание для осуществления поставленной задачи, я имею в виду, что дух совета именно ищет то познание, которое мне поможет
осуществить эту задачу. Именно не просто учиться, не просто ищет знания, не просто ищет знание у кого-то, а ищет конкретное знание для решения, именно знание, которое может помочь разрешать конкретную задачу. То есть дух совета – это способность искать. Не просто знание. Вы знаете, допустим, январь у нас это было месяц видения, познания. Это то, что важно. Мы говорим о важности вообще познания, чтобы приобрести знание о Боге, о всем. Но дух совета речь идет о том, что, допустим, если я знаю, что Бог меня призвал стать бизнесменом и спонсировать Евангелие, я, может быть, закончил институт, но если я действительно серьезный и намеренный достичь свою цель, если Бог мне поставил и дал мне дух совета, и о котором мы будем просить в этом месяце, который Бог даст нам в этом месяце, я буду не только довольствоваться тем знанием, которое я имею, я буду начинать искать и изучать и учиться в направлении того, не просто в направлении того, чтобы познать Бога, но чтобы познать Бога, направление того, что всего то, что Он обещает, о благополучии, о процветании, о том, как спонсировать и быть спонсором Евангелия. Я буду целенаправленно учиться о том, как по Библии стать миллионером. И я буду конкретно искать людей, которые уже состояли в жизни, которые уже достигли и уже там побывали в том, что я хотел. И я найду все литературы о миллионерах, мирских и христианских. Как они достигли свою цель? Вот это есть дух совета. Это дух совета толкает тебе идти, не просто поговорить по интервью, посоветоваться, а исследовать, разыскивать. Почему это нужно? По одной очень простой причине. Потому что все, что тебе нужно в этой жизни, все, что тебе нужно стать, кем тебе нужно стать в этой жизни, это все, что тебе нужно, чтобы состояться в этой жизни, уже есть у кого-то. Все, в чем ты нуждаешься, уже есть у кого-то. Знание тебе, чего-то тебе не хватает. Знание, познание, как это приобрести, как прийти к этому. Поэтому Бог запрятал все, что тебе нужно, чтобы состояться, чтобы достичь свою цель, а Он уже положил это где-то. Он хранит это у щита руки, в чем-то сердце, в чем-то душе, в ком-то душе, в ком-то сердце, в ком-то руках. Уже есть то, что тебе надо. Если ты не будешь искать через дух совета, ты не найдешь. Поэтому Иисус говорит, что просите и получите, но ищите. Есть некоторые вещи, которые не можно просить и получить. Но есть другие вещи, которые просить уже бесполезно. Нужно начинать искать. Вот почему молитва хорошо. Но есть некоторые стадии и достижения цели в этой жизни, когда молиться одно уже не поможет. Нужно молиться, но идти дальше и войти в уровень искания. Вот это уже уровень духа совета. Когда ты начинаешь искать целенаправленные информации и необходимые познание тому, чтобы ты состоялся и совершил твою цель. Теперь с этим определением давайте посмотрим еще раз на то место Писания, которое мы читали. Что теперь говорит, как теперь будет звучить это место Писания в наших ушах. Притчи 15:22. Без совета предприятия расстроятся. Да? Расстроятся, да? Предприятие. Это не обязательно завод. Это не обязательно фабрика. Имеется в виду предприятие. Всякое дело. Всякое дело расстроятся. Без совета. Hello? Расстроятся. Это антоним заседаться. То есть, если совет заседает, то отсутствие совета разъединяет и расстраивает, и разрушает предприятие. Допустим, возьмем одно дело.
Написано, что всякое предприятие без совета расстраивается. Допустим, возьмем одно дело. Каждый из нас должен или хочет, или желает заседать, созидать свою семью. Если вы желаете заседать семью, то это есть дело, это есть предприятие. И Библия говорит нам, что без совета всякое дело, любое дело, все дело расстраиваются. Поэтому, если я хочу иметь успешную семью, успешную семейную жизнь, успешный брак, тогда, если я уже знаю, что без совета предприятие расстраивается, тогда я советуюсь. Вы знаете, многие из нас именно поэтому мы имеем проблемы брака, особенно в миру, когда мы были. Мы имеем проблемы брака, потому что мы не достаточно получили по определению, что такое Дух Совета, способность искать необходимую информацию для осуществления поставленной задачи. Моя поставленная задача – это построить успешный брак. А я вижу, как папа и мама живут. Я думаю, у меня еще лучше будет. Я не работал в этом направлении. Я не трудился в этом направлении. Я не вложил себя в это направление. Я не взыскал все возможные и невозможные знания, опыт и переживания в этом направлении. И я просто так думаю, я же люблю свою жену. Я же буду любить свою жену. У меня получится. У меня не будет такая проблема, как у мамы и папы. Я умнее их. Вот я более современный, значит. То есть, вы просто автоматом вы думаете, что это получится. Hello, в этой жизни ничего просто так автоматом не получается. Вообще жизнь не робот. Жизнь это не мотор или механическое какое-то. Не. Нужно что-то делать, чтобы что-то получить. Допустим, физика говорит нам, что все остается в положении без движения, недвижимости. Состояние чего? Покоя, да. Все остается в состоянии покоя, пока усилие не прилагается. Пока давление не прилагается. Все в этой жизни остается в состоянии покоя, пока усилие, давление не приложится. Вот, это стул, эта кафедра может остаться так 10 лет, если никто не тронет. То же самое в духовном мире. Если ты не делаешь что-то, ты не прилагаешь какое-то усилие, ты не приносишь какое-то давление, чтобы какой-то вопрос, какие-то дела двинули в своей жизни, ничего автоматом не получается. Автоматом ничего не бывает, даже если ты будешь молиться. Нужно еще и делать. Вот почему, если ты хочешь заседать семью, допустим, не только надо смотреть, как твоя мама и папа живут. Это еще не вся семья. Надо найти источник семьи, понятие семьи. Откуда он вообще возник? Это как пример. Поэтому мы знаем, что Бог создал нас. Бог создал семью. Вы помните в Деянии апостолов, 2 глава, Бытие, 2 глава, 18 стих, написано, нехорошо человеку быть одному. И Бог поэтому создал специальную жену для Адама, который был один до того, потому что нехорошо человеку быть одному. Поэтому мы знаем, что если я тут не хочу созидать семью, я должен найти источник, откуда вообще это понятие появилось. Это у Бога, это у Библии. Хорошо, значит, я должен подойти к Богу, спросить у Него, как Он планировал, как Он рассчитывал, какие инструкции, какие у Него впечатления или предположения, или инструкции в отношении брака. И что Он говорит, какие Его советы, чтобы иметь успешный брак. Если это Он создал брак, если Он сформировал семью, то Он должен знать, как оно работает. Это то же самое, допустим, что вот у меня шоссе. Кто-то придумал, конструктор называется, это шоссе сделал. Любой конструктор, это элементарное дело для него,
что он знает, как эти щиты должны работать. Потому что он конструктор. Он знает каждые детали, которые здесь. Он все нарисовал. Он знает все, что касается этого. Потому что он автор. Он знает все, что механик даже не знает. Или как кто не механик, кто? Мастер не знает. Сашевщик не знает. Может быть, если она поломается, я могу пойти к мастеру. И он говорит, я не понимаю, это французский шисев. Делай, не работает. Бывают такие случаи. Но если вы отнесете на завод, производителю, запросто. Производитель знает все. То же самое производитель или автор семьи, есть Бог, допустим. Он знает все, что нужно, чтобы она была успешна. Вообще без порока, без упроков всяких. То есть Бог знает, что все. Это, например, поэтому я изучаю все в отношении семьи в Библии. Я начинаю изучать. Это есть Дух Совета. Потому что я хочу иметь успех на самом деле. Когда я еще не был женатым, я еще был холостым и ходил, молился, кто будет моя жена. Я намного начал, я 8 лет изучал этот вопрос для себя. Потому что я видел много очень несостоящихся свадьбы и жены. И они любили друг друга, потом не получается. Поэтому я читал все книги, кроме Библии, я начал читать все книги, которые можно. И мирские, и христианские. Потом я обнаружил, что в мирские ничего особенного там найти. Но я считал все равно, я вижу, что там можно плохие примеры какие-то подчеркнуть. Но надо считать все, что нужно будет. Это только в отношении брака. Потому что написано, что без совета всякое предприятие, какая бы у нас ни была любовь, мы можем летать на облака. Но если без совета, без предприятий, без достойного и нужного подготовки, вроде бы любили, у нас никогда не будет проблем. Молодец. Ты не первый, кто такой заявил. А потом пожили год, 2, может быть еще и ничего, но уже споры маленькие начали. 3, а потом вообще я уже его не люблю. Я разлюбил. Ерунда, нет такого понятия, как разлюбил. Потому что если ты разлюбил человека, это значит, ты его не любил. Это была влюбчивость, значит. Это была плоть. Потому что любовь не перестает. Когда она любовь. Если ты разлюбил человека, это значит, ты еще не все понял в отношении любви. То, что надо было понять. Значит, тебе как раз Дух Совета катастрофически не хватает. Срочно нужен. Срочно. Вообще-то люди, которые говорят, что они уже все знают, в основном это доказательство, что они еще вообще ничего не поняли. О чем речь? Речь идет о том, что если мы хотим достичь успех, не только в семье, семья это ладно, допустим, бизнесе, допустим, учебе, кто хочет стать врачом, кто говорит, я хочу стать врачом, хирургом, и пошел, и учится на 3 и на 4, может быть, ты хирургом не станешь когда-то, но ты будешь плохим хирургом, или вообще ты не станешь. Если ты хочешь стать хирургом, ты не будешь полагаться только на то знание, которое тебе дают в институте. Ты начинаешь еще дополнительно изучать. Настоящий человек, у кого есть Дух Совета, когда он на 2 курсе медицинского университета, уже заканчивает программы 5 курса или 4 курса. Потому что у него есть Дух Совета, и он очень достиг поставленной задачи. Что такое Дух Совета? Это способность исследовать, искать, разыскивать необходимое знание для осуществления или исполнения поставленной задачи. Проблема с людьми не в том, что они тупые.
Но проблема в том, что они не приобретают необходимое знание. Никто не рожден попрошайкой. Никто не рожден неудачником. И никто не рожден гений тоже. Если гений родится и не будет изучать, не будет учиться, не будет набирать информации, он никакой гений не станет. Он станет колхозным алкоголиком. Деревянным алкоголиком. То, что делает гений, это учеба и учеба и учеба. Допустим, когда я был мальчиком и ходил в школу, у нас есть такие классы, или в потопе 30 студентов, или 35. И есть, кроме того, что ставится оценку, 5, 3 там еще кому, но еще группировка идет потом. Эти все 35 студентов группируются по оценкам. Кто получил все пятерку без вообще минуса. На первом месте, а потом второй, а потом третий, а потом до последнего 35. Из 35 я всегда радовался, что мне не нужно быть первым или вторым или третьим, потому что приз получаю только первый, второй или третий. А я, зачем мне там быть гений? Зачем? Никому не нужно быть гений. Я буду только до 10, десятку. Поэтому я говорю, вот эти, которые получают пятерку, первый, второй, третий, пускай они дерутся между собой. Они же родились гений, они уже не живут, не интересуют, они только работают, только считают. Потому что они гений. А мне не нужно быть гений. Если я десятку попаду, значит я тоже нормальный, значит. И никогда не делал домашнее задание. Никогда не считал дома после школы. Одно делал. Перед экзаменом, а я бы за 3 дня считал. И насколько мало людей, то действительно ищут знания, что я попадаю в десятку. Потому что масса людей, как я. А те, которые стараются и считали, и изучали что-то, они попадали первый, второй, получили приз. Я говорю, зачем мне приз? Я же не гений, пускай они гений. Это гений, они так родились умные. Я всегда так думаю, что кто рождался умный. Ерунда. Это работа делает умным. Дух Совет. Но потом, когда я покаялся, пришел к Богу, я обнаружил, что написано в Библии, что Бог сделает нас первым, а не последним. Это значит, в любом отрасли жизни верующие должны стать самыми лучшими. Я говорю, Боже мой, не понял. И написано, 2 Законе, 28 глава, 13 стих. 2 Законе, 28-13. Первый говорит, что будет головой, а не хвостом. Серьезно? Я говорю, это еще меня чуть-чуть задумало, что надо работать. А потом я еще другое место нашел. 118-й псалом, 97 стиха по 101 стихи. Там написано, Бог сделает вас верующим, если вы будете сохранить заповеди мои и так далее. Бог сделает вас умнее ваших учителей. И такое возможно. Все. Это меня взорвалось. Это меня все. Я говорю, все. Началось. Все. Значит, у меня теперь просто нет объяснения. Нет, потому что если Бог уже говорит, а я верующий, значит, я отношусь к этой категории. Я уже поверил, говорю, что я буду учиться, я буду работать. И вы знаете, как будто Бог услышал мое слово. И я испытывать меня. Вы знаете, что Бог сделал? Я писал, стипендию. Я должен получить стипендию от государства. И я написал заявление. Пошлите меня учиться в Америку или в Англии. А потом третий, я поставил Советский Союз. Просто по инстинкту. Кто-то поставил Советский Союз третий. Вы знаете, потому что Англия и Америка это англоязычные, англоговорящие. А я говорил
на английском здесь. Поэтому без проблем я. Но когда получилось, я покаялся до того, как ответ пришел. Когда ответ пришел, я видел, что это Советский Союз. Сначала в Америку, а потом я молился, а потом второй пришел. Я понял, что я должен учиться. Короче, Бог меня сюда привел, Советский Союз. И вы знаете, на каком нужно было учиться? Нужно было учиться на русском, еще с какими студентами? Русскими студентами. Теперь попробуй не учиться. Я, конечно, уже думал, что, точно, конечно, по-человечески, я уже знаю точно, что у меня не получится ничего. Чтобы быть первым. Еще и знать лучше учителей. Но я начал учиться. Каждый день после школы я проводил 6 часов в библиотеке. Я не знал когда-нибудь, что Бог будет использовать вот это все на свою пользу. Я никогда не знал, что я буду проповедником. Даже если я буду проповедником, но не только не тут. Изучал эти все литературы, сидел большинство времени, которое я проводил в библиотеке. Не то, что я учил что-нибудь такое серьезное. Это была работа над словарями разными. Чтобы я тебе понять, что преподаватель сказал утром на лекции. Но ничего пригодилось. Короче, смысл в том, что, несмотря на то, что это кажется очень тяжело, и я стал самым лучшим. Кто-нибудь из Беларуси здесь есть? Но ничего. Они были на конференции. Я стал самым лучшим студентом в БГУ, Белорусский государственный университет, когда я закончил через 5 лет, и получил красный диплом. Будучи иностранцем, вместе с русскими учился. А русские, они, вы знаете как, только стипендию, чтобы получили, тогда давали стипендию, я не знаю, сейчас здесь ее дают или нет. Потому что если ты только будешь слишком, ты не получили. Но некоторые были, которые занимались. То есть не в том, что кто-то гений или кто-то не гений. Надо заниматься. В чем дело? Поэтому любое предприятие расстроится. Допустим, кто-то сейчас слушает меня, сейчас везде, где бы я не проповедовал, люди спрашивают, а вы какую библейскую школу закончили? Я говорю, я никакую не закончил. Я наоборот, сам заседаю в библейской школе. Я не закончил никакую библейскую школу, не посещал их никогда. Откуда вы тогда столько знаете? Конечно, мы можем говорить помазание и так далее. Но я вам скажу, помазание это помазание. Научиться, учиться и учиться. Заниматься надо. Без совета предприятия, любое дело расстраивается. Без совета, без сознательное устремление на приобретение нужное, необходимое знание для определенной работы или для поставленной задачи, никакое видение не может состояться. Видение не состоится без духа совета. Ты можешь иметь видение, что я хочу стать врачом, я хочу стать учителем, я хочу стать миллионером, я хочу стать... Но если ты не будешь и выпустить, использовать духа совета, чтобы искать необходимое знание, необходимое познание, это всего лишь мечта, дорогой. Это останется все на бумаге. А потом, когда тебе станет 80 лет, я когда-то мечтал стать миллионером, а я с пенсионером стал. Слава Богу за Библию, скажите. Который направляет и учит нас все необходимое в жизни. Дух совета. Давайте посмотрим это еще раз. 15 глава, Притчи, 22 стих. Давайте опять прочтем вместе. Без совета предприятия расстроятся.
Это значит, то же самое можно сказать, без совета видения, планы расстроятся. Без совета мечты, желания, планы расстроятся. А что такое совет? Способность гнаться за необходимыми информациями, познанием, которые относятся к поставленной задаче. Без этого духа совета вы никем не станете. А при множестве советников они, вот эти предприятия, состоятся. Разве это не класс? Вот почему мы ходим на проповеди. Чтобы слушать все, чтобы слушать, получить новые слова, новые познания, новые советы, новые... Кто из вас знает, что самый лучший совет, они у кого? У Бога, потому что Он знает все предметы. Он знает все позиции жизненные. Библия, вот самый лучший советник. Иисус Христос, даже сам Иисус советовался. Даже сам Иисус Христос, у него был этот дух совета, он искал советы. Но до того, как я покажу вам это, посмотрите притчи также, 20 главу. 20 глава притчи, 18 стих. 20-18. Предприятия, то есть дела разные, цели, задачи. Предприятия получают твердость через совершение. Получают твердость. У многим из нас удалось что-то начать. Многим из нас удалось что-то начинать в жизни, правда? Или у кого-то из нас что-то уже в руках есть. Алло? Кто-то говорит, сейчас тяжелое время на Украине. Экономика, кризис, банкротство. Предприятия закрываются. Алло? Дайте мне, я вам скажу что-то, особенно бизнесменам. Слушайте. По статистике мирового опыта, время кризиса или экономического кризиса, время банкротства, экономической трудности в стране, это есть самое лучшее время зарабатывать и состояться, приобрести состояние. Это самое лучшее время состояться. Так что если вы ждете стабильную экономику, вот почему легче стать миллионером на Украине, чем в Америке. Или вы не знаете это? Вы думаете, я попаду в Америку, стану миллионером быстро? Сиди там. Если ты не состоишься на Украине, дважды ты там не состоишься. Вот, Валерий Александрович, ты жив в Америке. Легче стать миллионером и состояться вообще при кризисном экономике. Когда кризис, но послушайте вторую часть, это истина. Но также при кризисном экономике, также правда, что именно при кризисе, банкротстве, экономика, тяжелой экономике, люди чаще всего и больше всего теряют состояние. То есть при кризисе, в кризисном экономике, люди больше всего теряют и обнищают. Но именно при таком экономике люди больше всего обогащаются. Теперь, какая разница между тем и другим? Это зависит от тебя. У одного дух совета есть, а у других ждут, чтобы что-то изменилось к лучшему. Ждут, когда лучшие времена придут. Помните, все остается в состоянии покоя, если мы не будем делать соответственное движение и давление. Дух совета сделает вас
преуспевающим, когда народ весь беднее. Дух Совета поднимет вас, когда все пускаются. Это Дух Совета. Написано здесь, что всякое предприятие утверждается при Совете. 18 стих. Предприятия получают твердость через Советов, через совещание. А по совещанию веди войну твою. То есть многие из нас экономика, тем хуже экономика, тем больше мы верующие должны работать. Тем больше мы должны верить, тем больше мы должны искать любые способы. Дух Совета – это то, что тебя толкает на то, чтобы найти разные источники, другие источники. Давайте я найду еще, добавлюсь еще к моему познанию. Я еще поищу больше знания, больше возможно, что еще можно делать, какие еще окна где-то есть, какие еще знания где-то есть, какие-то еще советы где-то есть, какие-то еще идеи где-то лежат, может быть. То есть, благодаря Духу Совету вы можете обогащаться, когда люди обнищаются. Благодаря Духу Совету вы идете и работаете 2 раза, 5 раз, 10 раз больше. Когда тяжело, чем ждать, когда станет легче. Никогда не станет легче. Это вы решаете. Вот Дух Совета. Это экономика так. Это вообще-то экономика. Все теперь вообще-то никто не продает ничего. Вообще-то все упадок. Вот. Ты так говоришь, ты так веришь, поэтому ты так и получается у тебя. Но если искать волю Божию, если искать пути Божьи, если искать в этом же бизнесе твоем же направлении, начинать исследовать, искать новые познания в других странах, по интернету, другие возможности, вы увидите, что огромные источники откроются вам. Предприятия утверждаются через совещание. Что такое утверждаются? Уже есть здание, уже есть предприятие, уже есть дело у вас. Алло? Это дело, это предприятие, это бизнес, это цель, это задача у вас. Либо она каждым днем, именно с каждым днем, либо это предприятие ваше расслабливается, ослабевает больше и больше каждым днем, либо она укрепляется больше каждым днем. И это не зависит только от маркетинга, от опросов, от экономики. Может быть, ждешь, приходишь на работу и просто ждешь, когда-то станет лучше, экономика лучше. Сегодня ветер хороший, ты как ветер, который экономика, обстоятельства решают свою судьбу, туда, колебается, туда. Нет, можно лучше жить, можно самому решить, что ваше дело будет идти вперед каждым днем. Вы знаете как? Каждым днем, каждый день приобрести новое, свежее познание, направление развития вашего видения, направление развития вашей силы, направление развития вашего предприятия. Именно свежие, каждый день новые идеи, каждый день новые знания, каждый день новое познание у Бога или от Бога, в рынке, направление, то есть у ваших конкурентов или где-то в университете или где угодно, откуда угодно. То есть тем больше вы увеличиваетесь познание вашего дела. Написано, предприятия утверждаются. Поэтому не важно, что происходит в экономике. Если умножается совета, утверждаются предприятия. Но если совет не умножается, предприятие каждым днем расслабливается. То есть не ждите, просто слушай.
как получится, как получается. Вы можете укреплять свою позицию там, где чем вы занимаетесь, там, где вы работаете, там, где вы трудитесь, там, где вы служите, там, где вы, я не знаю, чем вы занимаетесь, вы можете укреплять вашу позицию каждым днем. Каждым днем. Это от вас зависит, не от начальника. Это от вас зависит, не от начальника, друзья. Это от вас зависит, не от начальника. Вы можете через совершение, совершение, или как совершение, через совершение, через советов укреплять ваши позиции, ваши предприятия. Через совершение, через советов укреплять ваши позиции, укреплять ваши позиции. Каждым днем, даже если экономика идет вниз. Это Слово Божье. Я проповедую вам не экономику, но я проповедую вам Слово Божье. Но Слово Божье включает в себя и экономику, и все, что угодно, что хочешь. Еще раз прочитаем этот стих. 18 стих, 20 глава. Предприятия получают твердость через советов или через совещание. Твердость. Кто хочет, чтобы его жизнь приобрела твердость? Вот почему мы все должны читать с вами Библию каждый день. У меня есть хорошая семейная жизнь, хорошие отношения с женой, но я все еще считаю, что Бог говорит о семье, об отношениях с женой, чтобы улучшить ее каждый день. Чтобы сделать это отношение более творческое. Я помазанный человек, но я все еще ищу помазание. Я хорошо проповедую, но я все еще ищу познание. Чтобы сделать мое служение творческое, чтобы сделать мое помазание более твердое, чтобы сделать мое призвание более твердым. Это от нас зависит. Если мы умножаемся в это, мы умножаемся в этом направлении, которое мы ищем. Вы понимаете меня? Это очень важные вещи, мы говорим. Это месяц вообще очень важный будет для нас. Если мы будем жить по тому всему, то, что мы учим, то, что Бог открывает нам в этой церкви, мы станем самыми состоятельными людьми в городе. Но кто из вас знает, что не хватает только слушать? Надо еще быть делателем. Не надо нам просто слушать очередные проповеди, говорю, я тогда пойду опять слушать, что будет новое, пастор опять скажет. Надо задавать себе вопрос после каждой проповеди, что я могу делать в моей жизни после этой проповеди, что мне менять в моей жизни после этой проповеди, что мне улучшить в моей жизни после этой проповеди, что мне исправить после этой проповеди. И на следующей проповедь надо задать себе другой вопрос. Успел ли я сделать что-нибудь после той проповеди? Сделал ли я какие-то шаги конкретно после той проповеди? Вот не просто слушать их и набирать знания. Знание надмевает. А практика, опыт утверждает. Это мудрость. Мудрость возвеличивает. Что значит? Жизнь – это война. То есть это борьба. То есть по советам веди свою войну. Это значит по советам живи свою жизнь. По советам решай твои вопросы. По советам заседай твою жизнь. По советам утверждай все направления твоей жизни. У тебя дети растут. Ты не хочешь, чтобы они стали алкоголиками или наркоманами в будущее, или проститутками. Начни теперь уже учиться, как воспитывать их. Я уже сейчас учусь, я уже знаю, чем буду заниматься, чем я буду заниматься с моим ребенком, когда ему будет 9 лет, 8 лет. Я знаю, как мне заниматься с ним, когда им будет 13 лет, 15 лет. Я знаю, как мне заниматься с ним, когда ему будет 18 лет, 20 лет. Я сейчас уже это изучаю, чтобы расплох меня не достало, когда они вырастут, а потом я сам просыпаюсь и говорю, тебе уже 13 лет, а я не знал, что делать.
Совет, это дух совета называется. Это дух совета называется. Это дух совета называется. Это дух совета называется. Одно место Писания закончим. Посмотрим жизнь Иисуса. Если сам Иисус искал советы, жил по духу совета, то нам тем более. Иисус имел дух совета, упражнялся в духе совета. Евангелие от Луки, 14. Вы понимаете вообще, о чем речь, а? Теперь вы поняли, что советоваться это намного глубже, чем мы думали. От Луки 14, 28 по 32 стих. Ибо кто из вас, желая построить башню, не сядет прежде и не вычислит издержек? Имеет ли он, что нужно для совершения ее, дабы, когда положит основание и не возможет совершить, все видящие не стали смеяться над ним, говоря, этот человек начал строить и не мог окончить. Или какой царь, идя на войну против другого царя, не сядет и не посоветуется прежде, силен ли он 10 тысячами противостать идущему на него 20 тысячами. Иначе, пока тот еще далеко, он пошлет к нему посольство, просит о мире. Так, всякий из вас, кто не... по 32 стих. Иисус здесь говорит нам, что если кто из нас есть царь и хочет, до того, кто из нас хочет построить башню, Иисус говорит, нормальную вещь делать. Башня, это значит не только не башня, возьмите что угодно. Вы хотите построить предприятие, жизнь свою, бизнес, или служение, хотите построить, или семью, не важно что. Иисус дает принцип здесь. Если вы хотите что-нибудь построить, Иисус сначала, вы знаете, что Он говорит нам сначала делать? Даже не молиться. А сидеть. Он говорит, кто из вас хочет, желая построить башню, прежде всего напишите, что нужно делать. Совет начинается с тем, чтобы сидеть. Чтобы сидеть. Кто из вас не сядет, прежде первое. Совет начинается с того, чтобы сидеть. Подумать, сидеть и собраться, Сидеть прежде и не вычислить издержек. Второе, что нужно делать в совете, советоваться, это значит сидеть, собраться, сидеть, то есть подумать. Второе, считать. Многие из нас, особенно как верующие, мы думаем, быть верующим, это значит только молиться. Я верю, не надо умом пользоваться, не надо голову, вообще надо уже голову выбросить, ум уже надо вообще под ногами потоптать, не нужен. Надо только молиться, аллилуйя, вера, я верю. А как ты планируешь это делать? Нет, я сказал, Бог сказал, я верю, аминь. Да. Вот так не получается. Поэтому ничего не получается. Вот почему у нас это 12, система 12. Молиться о том, что Бог 5 миллионов проведет. Хорошо, конечно. Без молитвы ничего не делается. Но без дела определенных тоже ничего не получается. Так что надо сидеть. И он говорит, что вычислить. Надо высчитать. Высчитать. Любое дело надо высчитать. Высчитать. То есть планировать. Высчитать, планировать. Calculate. Как это по-русски может быть? Калькулировать.
calculировать. То есть переставлять аргументов за и против. Молитвенно, конечно, все это. Во всех, каждой стадии должна быть молитва. Это второе, что нужно делать. Высчитать. Издержек. То есть издержка, это значит концовку, подумать о совершении этого дела. То есть издержка, как концовка будет. Это будет дефицит, это будет минус или плюс. Это третий пункт. Думать о концовку. Не просто думать, что я не знаю, как будет конца, я только думаю, я знаю, что будет сначала. Написано, что Иисус Христос, Он был заклан до начала мира. Он еще не родился, Он уже был заклан. Бог знает конец дела, всякого дела, прежде его начала. Вот Дух Совета. Дух Совета нажимает тебя думать, чтобы знать, какой будет конец. Вы не знаете, молитесь, чтобы Бог открывал вам. Это третий, да? Четвертый. Имеет ли он, что нужно для совершения? Видите, концовку. Это третий, который мы говорим. Дабы, когда есть положит основание, то есть совершение важно, конец. Здесь, какой будет концовка? Мы должны думать об этом. Или какой идея на войну против другого? Не сядет, опять тоже начинается. Тоже сядет надо будет. Подумать, собираться. И не посоветоваться прежде. Видите, четвертый, напишите, посоветоваться. Это значит собирать информацию. От всех возможных источников. Собирать информацию из книг, из Библии. Посоветоваться, собирать информацию от людей. По интернету, по учебникам. Как, откуда идти учиться в университет. Я разговаривал с одним из моих водителем. Они не так обрадовались. Они сказали, мы думаем поступить в университет. Они оба водители. Они планируют, мы думаем поступить в университет, а потом начинать свой бизнес. То есть после того, как мы начали проповедовать об этом, они уже не хотят быть водителем всю жизнь. Класс. Разве это не здорово? Люди хотят теперь состояться. Разве это не здорово? А я говорю, что у вас нет, а какой университет? Мы выяснили, что можно работать и учиться заочно. И платить какие-то маленькие суммы. Я говорю, если они пойдут, даже если он не будет денег, найдется кто-то, кто заплатит. Либо я заплачу, либо я позабочусь об этом. Не только о них, вообще-то Бог позаботится об этом. И о вас тоже. Вообще, само желание. Это Дух Совета. Вы хотите с кем-то стать, наберите, посоветуйтесь, наберите знания максимально в это направление. Чтобы не было провала. Это есть Иисус Христос сам говорит. Если бы это я говорил, это вы бы сказали, у пастора Санды нету веры. Даже один человек в нашей церкви здесь, я говорю ему, что у нас в церкви пожертвования, да? Вот все эти пожертвования, которые мы собираем, мы разделяем. Это Дух Совета. 10% мы сами даем десятины, мы сеем других служителей, других церкви. 10% мы даем, выделяем отдельно на нужды людей. Ну, милосердие, на статьи милосердия. 10% мы на евангелизацию. Ну, короче, мы по статьям вот так разделяемся. 30% на аренды и так далее, и так далее. И когда я говорил одному человеку, который помогает церковь, который бизнесмен вообще-то. А он говорит, пастор, зачем надо накоплять деньги на помощь людей и так далее? Надо все посеять, надо все использовать, а потом Бог даст. Это я, пастор. Он просто член, он мне так говорит. Что все эти деньги не надо накоплять на евангелизацию. Бог даст. Когда нужно будет, Бог даст. Читай Библию. Некоторые люди, вы берете только одну кусочку из Библии и побежали, наглялись. Надо всю Библию, брат. Надо балансировать Библию.
Jak говорю, что мы накопляем деньги на оборудование. Она говорит, не зачем. Если бы мы не накопляли, мы бы не купили эти, когда они пришли. Если бы мы не накопляли деньги на строительство, бизнесмены дали нам деньги, но у нас уже было $300 тысяч свои, 40 тысяч, которые мы вложили на покупку этих стульев. Если бы не было накоплено, мы бы не купили. Иисус говорит, надо сидеть. И здесь кидать подумать. Это вера, здравая вера. Не просто гнаться и говорить, что я все. Если у вашей семьи нету хотя бы по одному гривню, как называется, накопление, тогда вы не верующие. Вы должны все высчитать. Десятина, пожертвование, семья, которые вы будете сеять либо в жизни других людей, или какие-то служения, а потом на семью, хотя бы по копейке, а потом на какие-то позадневные нужды, а потом на всякие случаи, а потом на избережение еще должна. Вот то, что Иисус говорит. При совершении веди свою войну. Кто-то говорит, но я же этого не делал, Бог всегда меня обеспечивает. Это потому, что Он тебя жалеет. Если Он тебя пока обеспечивает, это потому, что Он тебя жалеет. Но Он дал тебе голову, чтобы использовать, а не чтобы спрятать под костюмом. Вы здесь? Дух Совета. Бог поможет нам. Давайте встанем. Кто думает, что он что-нибудь понял сегодня? А я говорю, вы ничего не поняли. Вам надо взять кассету и переслушивать заново. Потому что мы будем молиться сейчас. Давайте поднимем наши руки к Богу. Закроем наши глаза. Подумай о своей жизни. Подумайте о своей жизни. Подумайте о тех предприятиях, о тех проектах, о тех планах, которые Бог тебе дал. Есть ли у тебя Дух Совета в отношении их или нет? Добавляешь ли ты Дух Совета во всех твоих предприятиях, во все свои позадневные дела? Есть ли Дух Совета или нет? Поговорите с Богом и спросите у Него, Господь, я нуждаюсь в этом Совете. Я каюсь, что я не жил, и я не двигался в этом Духе Совета Божьем. Я прошу Тебя, прости меня. Прости, Господь, что я все брал по духу только. Я хочу начинать использовать голову, которую Ты мне дал. Помолитесь Господу. Потому что написано, что всякое предприятие устрояется при множестве советов. Без совета любое предприятие расстроится. Если вы не будете накоплять знания Божьи в отношении созидания вашей семьи, вашей жизни, все это расстроится. Все это упадет. А потом у вас начнется проблема в семье, у вас начнется проблема с детьми, у вас начнется проблема на работе. Поэтому вам нужны советы. Давайте спросим все у Бога. Я нуждаюсь в совете Божьем. Помоги мне. Если у тебя дети, может подростки, получаешь ли ты советы, нормальные знания, чтобы воспитывать этих детей нормально, чтобы они не стали позором потом. Если у тебя жена, если у тебя муж, получаешь ли ты необходимые знания в том, чтобы быть поддержкой и назиданием и ободрением для друг друга или нет? Чтобы потом не стать друг друга ненавидеть.
Проси у Бога, Господь, помоги мне. Я нуждаюсь в Твоем совете. Я нуждаюсь в Духом совете. Господь, наполни меня этим Духом. Наполни меня этим Духом, Господь. А если у тебя уже что-то есть, написано, что каждое предприятие укрепляется, утверждается, только при множестве завещаний. Если вы хотите, чтобы укрепилась ваша жизнь, вам надо принимать Божье Слово, Божье Слово. Вы хотите, чтобы укрепилось ваши отношения, укрепилась ваша церковь, ваше служение, просите у Господа, чтобы Он дал вам Дух Совета, чтобы утверждаться, укрепляться в том, что Он уже дал вам. Может быть, вы хотите укрепляться в ваших финансах. У вас будут проблемы финансовые до тех пор, пока вы не будете гнаться, изучать и получать знания, образование в том, как улучшить свое финансовое состояние. Из Слова Божьего, из других христианских литературы. Вы должны улучшать, вы должны вложить время, вложить себя, уделить внимание тому, чтобы развивать свою финансовую жизнь. Потому что расстраиваются все. Бог поэтому дает нам Библию, чтобы мы изучали, чтобы мы советовали с Ним. Он есть наш главный советник. Он есть наш главный советник. Он чудный советник, это его имя. Чудный советник. Он хочет дать нам советы. Он хочет дать нам советы. Он чудный советник. Давайте спросим у него. Написано, если кто-то хочет построить башню, если не сядет сначала. Это первое условие. Собраться, сидеть, успокоиться. А потом начинать исчислять, считать, что это мне будет стоить, что мне нужно для этого. А потом думать о конечном итоге. Какой результат я хочу иметь, в конце концов. Как мне идти туда, какие пути меня доведут сюда. А потом надо спросить, откуда мне брать необходимые знания? Откуда мне улучшить багаж своего знания? Откуда мне обогащаться больше? Чтобы мое движение, чтобы мое предприятие могло двигаться вперед каждый день. Чтобы моя жизнь больше не зависела от экономики. Чтобы мой бизнес больше не зависела от инфляции. Чтобы мое дело больше не зависело от обстоятельств, от случайных вещей. Чтобы я мог двигаться вперед каждый день. Мы молимся. Буду молиться за то, чтобы Бог дал нам Дух Совета во все направления нашей жизни. Но до того времени, пока все молятся, пожалуйста, продолжайте молиться все в зале. Я прошу всех, которые первый раз в нашей церкви сегодня, и вы еще не приняли Иисуса в сердце, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Я хочу помолиться за вас. Или, может быть, не первый раз, но вы еще не приняли Иисуса. Помашите мне рукой. Помашите мне рукой все. Ради вас видеть, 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 ради вас видеть. Машите вашей рукой дальше. Ради вас видеть, ради вас видеть, ради вас видеть. Вы поняли что-нибудь сегодня или нет? Присядьте, пожалуйста, на минутку все. А? Я хочу помолиться совершающую молитву для всех. Поэтому не спешите. Вам надо получить все благословения. Но я прошу тех, которые первый раз сегодня, встаньте, пожалуйста, и приходите сюда к нам вперед. Я буду молиться за вас, чтобы Бог дал вам возрождение. Это самое главное, что Бог может дать вам сегодняшний день. Все, кто первый раз, кто поднимает свою руку, пожалуйста, встаньте и приходите сюда ко мне. Только побыстрее, потому что кто опоздает, тот не успел. Сюда, вот, сюда. Группа порядка, направляйте людей, а? Раз, два, три, пожалуйста, все, кто первый раз, бегом, а? Аплодисменты Иисусу за них. Аплодисменты Иисусу за них. Пройдите вот сюда. Наставники, подождите пока в сторону. Без наставников. Наставники пока в сторону. Пройдите кто первый раз. Мы ждем вас. Только бегом. Бегом, пожалуйста.
Не опоздайте, потому что кто не успеет, тот опоздал. Остальные люди в зале, если вы желаете получить этот Дух Совета, подождите, мы помолимся за вас после новообращенных. Пожалуйста, кто еще первый раз, не опоздайте, пожалуйста. Станьте, пожалуйста, рядами. Помогите им стать рядами, а? Алло, помоги людям. Наставники, пока уходите, наставники в сторону. Наставники, пока подождите. Станьте, пожалуйста, по один ряд, два ряда. Кто еще первый раз, мы ждем вас, пожалуйста. Кто еще первый раз, подойдите поближе, побыстрее. В зале, оставайтесь сидя, пожалуйста, мы просим вас. Оставайтесь сидя в зале. Кто еще первый раз, мы ждем вас. Пожалуйста, бегом. Девушка, вы первый раз? Тогда станьте где-то в очередь, чтобы было видно, в какую очередь вы стоите. Так. Вы, которые первый раз сегодня, вы поняли что-нибудь или нет? Вы поняли проповедь? Что Бог есть главный советник. И без Библии, вот почему мы все ходим в церковь. Чтобы получить знание, то, что нам нужно, чтобы состояться в жизни. Все это написано в Библии. Но мы это не можем сами знать, просто что с неба не придут нам в голову. Поэтому Бог создал церковь, чтобы люди получили, что изучали Слово и через это строили свою жизнь. Тише, пожалуйста, в зале, а? Оставайтесь, пожалуйста, в зале в состоянии молитвы. Давайте останемся в состоянии молитвы. Молитесь за этих людей, которые первый раз. Молитесь за свою жизнь, чтобы Бог дал вам Дух Совета. Это все нужно для всех нас. Поэтому давайте будем просить у Бога. Мы будем молиться сейчас Богу. Вы наставник, да? Вы пока подождите. Наставники пока в сторону. Я обращаюсь ко всем вам, которые пришли сегодня первый раз. Вы знаете, это не случайно. Вы не случайно попали. Вообще-то у Бога ничего случайного не бывает. Это просто Бог решил уже просто прийти вам на помощь. Вот почему Он привел вас. Просто Бог видел вашу жизнь и знает, что вы нуждаетесь в Нем. Мы все нуждаемся в Творце. Он наш Творец. И Он нас не бросает под волю судьбы. Он очень заботится о нас. Но мы должны идти за Его Словом, чтобы принять это в своей жизни. Если вам не тяжело, давайте, пожалуйста, если, конечно, кому-то плохо, или ноги болят, или спина болит, то не обязательно. Но если вы можете, давайте станем на колени с вами все. Будем каяться в своих грехах. Станьте, пожалуйста, на колени, закройте ваши глаза и преклоните вашу голову перед Богом. Представьте перед Богу, что вы здесь. Представьте себе, что вы здесь, перед Богом. Что Господь здесь, перед вами. Закройте ваши глаза и просто своими словами раскаивайтесь во всех своих грехах. Вспомните все, да. Просто закройте глаза. Да. И просите у Бога, чтобы Он простил вам все ваши грехи. Закройте ваши глаза, пожалуйста. И помолитесь Богу. Раскаивайтесь во всем. Потому что мы все грешники. Абсолютно все. И Бог все это все равно знает. Но Он очень знает, сможем ли мы смириться, и чтобы покаяться, чтобы просить прощения у Него, и чтобы получить милость Его. Закройте ваши глаза, в благоговении перед Богом, умоляйте Ему: Боже, прости мне мои грехи. Если вы что-то помните, назовите эти все грехи Богу, перечисляйте их по одному. Все, что вы можете вспоминать своего детства. Просто скажите Ему: прости мне этот грех, прости мне этот. Я знал, что я неправильно жил вообще. Но теперь я умоляю Тебя. Я пришел на совещание в Тебе. Господь, помилуй меня, грешника. Прости меня, Боже. Обращайтесь к Богу искренне, друзья. Пускай это будет ваша молитва искренне перед Богом. Он слышит вас. Он поможет вам.
Он восстановит вас, и Он поднимет, если вы только можете быть искренны с Ним. Раскаивайтесь во всех грехах и дайте Ему слово. Скажите Ему: все, я завязаюсь, я отказываюсь от этих грехов. Я, Господь, все отказываюсь от них. Помоги мне жить правильно. Помоги мне исправить свои пути. Помоги мне, Господь, жить по Твоему слову. Менять все в своей жизни. Порядок принести в свою жизнь, Божий. Помоги мне все созидать заново. Чтобы я мог начинать все с самого начала. Обратитесь к Нему искренне. Попросите, чтобы Его кровь очистила вас от всякого вашего греха. На искренне Господь презирает. Скажите Ему, чтобы Он очистил от всех ваших грехов. Чтобы Его кровь полностью омыла. И скажите Ему, чтобы Он дал вам новый шанс. Еще один шанс начать все с самого начала. Еще один шанс начать все заново. И вы увидите ваша жизнь полностью изменится. Вы не поверите, какое изменение будет. Если у вас проблемы какие-то, просите у Него. Дайте Ему слово, что вы будете Ему служить. Что вы будете слушаться Ему. Просите, чтобы Он помог вам разрешить ваши все проблемы. И вы обнаружите, что Господь может помочь. Обращайтесь к Нему искренне. Повторите, пожалуйста, за мной молитву с закрытыми глазами. Повторяйте за мной молитву вслух. Господь Иисус. Повторяйте, пожалуйста, громко и вслух. Господь Иисус. Я знаю, что я грешник. Я знаю, что я грешник. Спасибо, что Ты меня привел сегодня. Я обращаюсь к Тебе такой, как я есть. Я раскаиваюсь во всех своих грехах. Я умоляю Тебя, Господь, прости меня. Помилуй меня, грешника. Я знаю, что Ты пролил свою кровь за меня, чтобы я не попал в ад, чтобы я наследовал жизнь вечную. Ты отдал свою жизнь. Поэтому я прошу Тебя, Господи, помилуй меня, прости меня, все мои грехи. Я отдаю свою жизнь Тебе. Полностью возьми меня. Обладай мною. Веди меня по жизни. Возьми меня за руки, чтобы я более не блуждался в этой жизни. Учи меня, Господь, и я буду жить так, как Ты хочешь. Спасибо, ибо я знаю, что Ты уже услышал меня. Я знаю, что Ты разрешаешь мои проблемы. Спасибо, Боже, что Ты простил все мои грехи, что Ты вошел в мое сердце сейчас. И я буду жить с Тобой всю свою жизнь. Спасибо Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Поздравьте их, пожалуйста. Станьте за ними. Наставники, помогите, поздравьте их. Наставники, сюда больше впереди. Подойдите и станьте за людьми. Станьте за людьми. Послушайте, пожалуйста, все. Просто наставники, станьте возле них. Просто станьте за ними и все. Послушайте сюда сначала. Послушайте, пожалуйста, все, кто первый раз. Послушайте сюда все. Я прошу вас, вы
Вы здесь, да? Вы знаете, то, что сейчас произошло с вами, может быть, вы еще до конца и не поняли все. Извините, сейчас Дух Святой меня перебивает, у кого-то из вас зуб болит один. Положите, пожалуйста, руку на себя. Господь хочет исцелить этого человека, у кого зуб болит. Господь, именем Иисуса, я прошу тебя, исцели этого человека, я запрещаю эту болезнь, эти боли. Восстанови все, Господь, во имя Иисуса. Вообще, другие проблемы тоже Господь решит. Но послушайте все. Вы знаете, сейчас вам просто повезло. На самом деле. Бог хочет дать вам шанс начать все заново. Я хочу вам одно сказать. Сколько бы ни было у вас ошибок в жизни, в прошлом, все, что было, Бог же простил. Сейчас, если вы искренне обратились к Богу, и вы молились и покаяли в своих грехах, просто я от Слова Божьего говорю вам, что Он уже все простил. Теперь вы начинаете жить, как будто у вас ни один грех не был в жизни. Просто остановите начинать жизнь еще раз. Пожалуйста, не промахивайте этот шанс. А новый шанс, не сгорите его. Цените это. Держите просто за Богом, зубами, ногами, просто чем угодно. Просто бегите в церковь. Потому что я вам говорю, дьявол будет давить на вас. Сатана будет пытаться через друзей, через родственников, через, я не знаю, через кого еще, через друзей, чтобы вас отодвинуть назад и говорить, что куда ты уходишь, у тебя нет времени. Или через работу, занятость. Я занят. Это дьявол так людей путает очень часто. Потому что дьявол знает, что то, что вы получили сегодня, это измененная жизнь. И что он вас уже не сможет контролировать или путать вас. Он знает, что вы будете уже теперь идти правильно. Потому что вы же слышали проповедь сегодня. Вы же слышали проповедь. Это то, что всем нам не хватает. Но у советующего мудрость. И поэтому я прошу вас, церковь здесь у нас каждое воскресенье, вы, наверное, знаете, да? Каждое воскресенье здесь церковь 260 дня. 260 дня, каждое воскресенье. А четверг, как сегодня, полседьмого. А также я хочу просить вас, все, которые первый раз, я всех вас приглашаю на вторник. По вторникам у нас есть здесь занятия для именно новых, для вас только, чтобы научить вас молиться и понимать Библию. Это всего лишь 7 уроков. Вы можете прийти сюда полседьмого мы начинаем, или к 7 часов можно тоже прийти. Хорошо? Каждый вторник. 7 раз всего лишь. 7 раз. А так ходите просто в церковь по воскресеньям, по четвергам. За вами стоят люди, вы посоветуете с ними, подружите с ними. Это вы первый раз, да, вдвоем? Первый раз? Девушка? Первый раз, да? А вы? Ага. Я хочу просто сказать вам, что вы можете познакомиться с людьми, которые подошли, чтобы помочь вам. Они уже, их жизнь уже изменилась, потому что они были с Богом, Бог уже помог им, и они тоже помогут вам. И вы должны общаться на домашней группе, они вам расскажут все. Но вам надо закончить сначала 7 уроков по вторникам. А наставники, я вам скажу, оставьте, пожалуйста, анкеты, заполнили ими. Оставьте здесь в офисе, хорошо? А вы сами потом перепишите все вещи. Давайте станем в церковь. Будем молиться за Дух премудрости, за Дух совета. Кто думает, что он нуждается в этом? Конечно, нужно молиться, это за Дух, но нужно заниматься. Алло, давайте я помолюсь за вас. Вы куда идете? Оставайтесь еще пока, я помолюсь за вас. Вам же тоже нужен Дух совета. Еще у кого-то есть опухоль в теле, Господь хочет исцелить вас, положите руку на это. А вообще, если вы нуждаетесь в Дух совета, просто положите руку на сердце, на грудь. Господь, я благодарю Тебя за сегодня. И за то слово, которое Ты дал нам. Я прошу Тебя, Господь, зайди как пламенный огонь Твоим духом, как столб,
внутри каждого из нас. Совета, именем Иисуса. Дай нам этого духа совета, чтобы нам искать и углубляться в познание Тебя. Я прошу Тебя, Господь, там, где что-то нам не достает, дай нам вдохновение идти искать необходимую, нужную информацию и познание тому, чтобы совершить и состояться в жизни. Господь, помоги каждому, кто слышал это слово, жить по нему. Прошу Тебя об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. Мы поздравляем вас. Будьте благословенны. Давайте будем славить Господа, будем веселиться в Нем. Господь чудный. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Пойте Господу, Он достоин всей хвалы. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Пойте Господа, Он достоин всей хвалы. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Славьте Господа, славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Будем танцевать пред Ним, мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Славьте Господа, славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Поклонись Ему, Он владыка всей земли. Славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со
Христом оживи. Ликуй, народ Божий, пред царем своим, радуйся и танцуй пред ним, ибо Он простил нам грехи наши, Он спас нас и исцелил нас. Господь наш Иисус, мы будем пред Тобой танцевать и ликовать. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Поклонись Ему, поклоните Ему, Он владыка всей земли. Славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Поклоните Ему, Он владыка всей земли. Он царь наш. Славьте Господа, Он достоин всей хвалы. Мы будем танцевать пред Ним И ликовать. Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Он оживил тебя. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Будем танцевать, мы будем танцевать пред Ним. И ликовать. Христом воскресшим и Пред Иисусом, пред живым. царем нашим. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Мы будем танцевать пред Ним, Христом воскресшим и живым. Он нам грехи простил и со Христом оживил. Поклонись Ему!